Начали мы с Ниной заклеивать камин. Хотя бы попробуем немножко. Вот это прогрунтовали церезитом. Вот этим вот. Так, сейчас это все надо, говорят, убрать, потому что оно потом не оттирается. Грунтовка. Так, вот этот наш сланец. Вот килограмм намерили смеси. Такой клей для облицовки печей, каминов. Вот килограмм. И сюда надо сколько? 150 грамм воды. 150 миллилитров, то есть, ага, воды. И будем пробовать. Сделали немножко, это килограмм мы высыпали смеси. Но вообще, наверное, смеси нам не хватит клея тогда, если таким, потому что 1/10 часть высыпали, а у нас тут еще не 9 частей, а больше. Но вообще-то результатом я довольна. Я довольна. Вот так вот мы решили сделать, как колонны. Так вот с одной стороны и с другой стороны точно так же. Посоветовали клеем. Может быть, клеем потом посмотрим. Может быть, клеем. Оно поярче будет, да, клеем точно. Ой, лаком по камню. Есть такой лак по камню. Посмотрим. Ну, в общем, начало сделано. Миша, так рано вставать неохота, ему ехать неохота, да? Думал, вообще что-то скажи, еще не нагостился, да? Вот он, Филя. Филя, ну что ты, не подружился с Лёликом с нашим? А? Ага. А может, Лёлик? Вон платок. Вадим поехал к маме и к детям в Новокузнецк. А где он? В машине, что ли, сидит? Филь, ты останешься? А? Филя родной брат нашего Васьки, самого первого. Вот мы их из одного помета брали, и Васька потом вот у нас ушел. Вот. Такой. Покупали мы его как Невского маскарадного, но не знаю уж, кто это за зверь. Большой, хороший. Сейчас Филиппу уже 6 лет, и Ваське бы тоже было 6 лет. Это он стриженный. Его стригут, потому что у Мишки аллергия, и его стригут постоянно. Сразу на вход и на выход. Пришел меня провожать? Застегивает. Вернее, наоборот. Я тебя... Ну все, Маргушенька, мы с тобой вдвоем остались, моя сладкая. Девочка моя. Сладкая моя. Ну все-то. Так, все закрыто. Пошли домой. Козы тут ходят, гуляют. Здравствуйте, меня зовут Ира Ливанчук, и я живу в деревне. Я сегодня показываю свой ореховый завтрак. Я его так назвала. Посмотрите, вот какая тут смесь. Вот из такой пачки. Сейчас я ее насыплю. Приготовила специальную тарелочку чистую. Так, вот что здесь. Нашла где состав. Смесь запеченных злаковых хлопьев,
хлопья ячменные, хлопья овсяные, масло оливковое, сироп топинамбура, хлопья пшеничные, семена тыквы, семена льна. Может содержать следы арахиса, орехов, фрагменты скорлупы. О, скорлупы. Вот, я его на первый раз, эту смесь в микроволновке просто с водичкой поставила на 2 минуты. Потом включила, оно набухло. Я залила молоком козьим и еще поставила на 2 минуты. Получилось очень хорошо, распарилось очень хорошо, очень вкусно, просто божественно. Не ожидала, думала, это какая-то фигня. И на десерт у меня вот такая вот, как они, халва ее называют. Я думаю, что по мне так это щербет. Но они, по-моему, халва это называют, не знаю. И кофе. Все. Так, это я есть не буду. Хотя можно тоже как... Ну, наверное, можно как что-то такое еще. Сухомятку какую-нибудь погрызть. Наверное, можно. Ну и все, такой у меня скромный завтрак. Может быть, потом еще что-нибудь, конфетку съем какую-нибудь. А сейчас приятного аппетита! Ой, приятный аппетит! Хочу рассказать вам про свою шапочку. Мне она тоже очень нравится. Кровать у меня какая попала, не застеленная, потому что тут кот лежит. Я ему купила витаминки, потому что приезжал Филипп, Мишин кот, и мне показалось, у него шерсть такая хорошая, гладкая, а у нашего не очень. Поэтому вот ему купила витаминки, буду кормить. Смотрите, этой шапочке очень много лет, скажу. Где-то 90-е годы я купила. Больше 30, ну, наверное, 30 лет. 30 лет, наверное, ей. Вот. У нас, помните, такие были, когда начались только первые маяки, магазины, типа «Маяк». Я не знаю, как они, такие большие-большие маркеты, где все навалено было, все кучами навалено. И вот эти вот шапки были навалены в таких в распродажных корзинах. Рукавицы такие же из вот этой же с кожи. С одной стороны вот овчина, а с другой стороны кожа разная. И вот этих шапок много-много всяких разных было. Они были по 100 рублей. Тогда это 100 рублей было, ну не знаю, чуть ли не 2 булки хлеба. Вот какая-то такая цена была смешная. Просто, ну, покупать было нечего. Я выбирала, ну, выбрала себе такую. Мне она, в принципе, и не нужна была такая. Видите, она с этой стороны. Вот, она двусторонняя. Она, я не знаю, наверное, ее надо носить вот на эту сторону, наверное, потому что здесь же тепленькая, внутри должно быть тепленькое. А я ношу наоборот, потому что мне так идет больше. Мне вот не идет, когда вот это все в облипочку. Но хотя здесь вот тоже вот хорошо. И в принципе не холодно. Когда я ее надеваю вот этой стороной, все равно не холодно. Потому что, ну, это же кожа здесь с этой стороны, как кожа обработанная, натуральная, и поэтому не холодно, хорошо. Мне сегодня клюнул петух опять, представляете? И это тоже клюется. Ну ладно, бог с ними, пусть клюется. В общем, такая шапочка. Единственное у нее минус длинные ушки. И чтобы шея была закрыта, нужно завязывать. А мне, если я завяжу, она болтается все равно. Поэтому это только в теплую погоду, просто так, чтобы они висели. Ну и как бы типа голова прикрыта и красиво. Но она мне идет, правда, я согласна с вами. Она мне идет, мне хорошо в ней. И я ее люблю. Вот так вот. Ношу ее каждую зиму, но вот как-то так получилось, что не снималась, потому что в платке все равно теплее. Все равно все закрыто, шея закрыта. Мои вот эти вот, ну, скулы закрыты. Вот. Отдыхает красавчик. Не разрешаем ему на кровать, но иногда, потому что у меня немножко аллергии есть на него все-таки, но иногда мне его прям жалко выгонять. И поэтому у нас здесь сидит. Что я сегодня делаю? Продаю инкубационное яйцо. Только что у меня забрали 30 и 35, и 5 положила в подарок. 70 яиц. Из них 35 маранов и 35 кучинок. Приезжали на машине. Я немножко сейчас успокоилась, уже зашла, вся в снегу была, вся мокрая. И, в общем, у нас сегодня снегопад и замело.
Я им сказала: наверх не поднимайтесь. А они начали подниматься. Подняться не смогли на горку и начали сдавать назад. А кругом бело. Естественно, ничего не видно. И они зарюхались куда? В сугроб. И мы там ровно час откапывались. Я, честно говоря, стояла. Я же девочка-девочка. Теперь я девочка-девочка. Я просто стояла и, ну, тихонечко давала советы. Ну, откопались, слава богу, все хорошо. Уехали, и все довольны. И как-то все дружелюбно. Кстати говоря, у меня одна девушка, Ирочка, однажды тоже зарюхалась, застряла. Мы с Вадимом ее откопали, долго откапывали. И в результате мы очень подружились. Очень подружились, и у нас прекрасные взаимоотношения, и мы встречаемся, и списываемся, и переписываемся, и видимся, и очень друг к другу хорошо относимся. Ирочка, тебе привет. Так что вот такие ситуации приводят иногда к очень хорошим отношениям. Так, ну я что пошла? Я пошла проверить яйца. Снимать не буду, у меня садится телефон, как всегда. Что еще? Покажу вам завтрак сегодня, как я завтракала. Еще сейчас кое-что покажу. Вот, показываю вам такую стенгазету новогоднюю. Миша тут мне делал вот такие шарики. Украшал вот так. Чик. Оказалось, что это очень интересно, между прочим, магнитиками. Вообще-то этому доску повесили. Помните это место? Это место в коридоре. Вот висит карта, где у нас, видите, все заляпало скотчем, где у нас обычно бывают списки, что нужно сделать. И эту доску мы повесили с Вадимом именно для этого. Сейчас я сотру уже немножко какие-то части, может быть, только снежинку сотру, и напишу, что мне нужно сегодня, чтобы Вадим... Иначе я забываю. Я когда иду по огороду, по хозяйству, я все время думаю, что вот сейчас я не вижу ничего. То так не вижу, то так не вижу. В общем, надо к офтальмологу. Я попыталась проверить зрение, отвлекусь. Попыталась проверить зрение в одной оптике. Хотела очки заказать. И не знаю, на плюс мне или на минус надо. А она говорит, она мне что-то подбирала, сказала, вам к офтальмологу надо, потому что доходит до какого-то определенного и не улучшается почему-то. Что-то с левым глазом у меня не то, поэтому я не могу понять, то ли мне надо очки надевать, то ли не надо. В общем, такая история. Дальше, что я хотела сказать? Что я забываю. А я иду, когда по огороду, я думаю, вот это я скажу Вадиму, вот это я скажу Вадиму, вот это скажу. А потом я забываю. Он приезжает или приходит с работы, мы там покушали, управились и сидим там что-то развлекаемся, кино смотрим и все забываем. Ничего подобного. Я эту доску все-таки сделала для того, чтобы записывать и ничего не забывать. И вам рекомендую. Некоторые говорят, что это такое? У вас муж по списку там все делает. А как по-другому-то? Ну, извините, ну не 16 же лет уже. Память уже не та. Поэтому будем писать списки. Что? Замело вас, девчонки. Пойдемте. Ой, они мне тут вброд. Ну ничего, делами занимаются полезными. Немножко тут надо. Ух ты, блин. Все, уже у меня тут в снегу все. Ух ты. Так вот. Ну, молодцы. Молодцы. Все правильно. Хорошо. Вот у нас как сегодня вьюжит. Пойдемте, я вас заведу домой. Сегодня зерно вынесла им на улице. На свежем воздухе кушали. Покажу вам эту ледяную скульптуру. Как получилось. У нас там внутри в бане есть бак. Но он такой немножко конусом, поэтому мы знали, что он не лопнет, если мы оставим воду. Ну и оставляли воду. А потом, конечно, баню топим, и от него холод, от этого бака. Он же замерзший с водой. Я говорю, давай, Вадим, вытащим его. Вытащили. И вот ребята приезжали и наделали тут скульптур. Смотрите, как красиво. Какое-то тут птичка, что ли. Вот какие-то приклеили стенки они, волны.
Я не знаю, кто это, птичка или какой-то кит. И кто это? Не знаю. Вот такая красота. И ночью он светится. Как-то они подвели туда свет, и так красиво получилось. Так, дальше что? Я приготовила Вадиму доски. Их замело для того, чтобы сделать гнездо. Вот. Индюкам. Запишу. Потом Маргоша, смотрите. Маргоша. Пока Вадима не было, нападал снег. И чтобы не забыть, потому что я сегодня увидела, видите, на будке, там, конечно, все сено, тепло, все хорошо. И здесь она не выскочит. Но вот там вот на будке, смотрите, сколько снега. И она сегодня, привет, ласточка, ласточка, на, полежи меня на ногу, лапу, фу, руку мою полежи, моя ласточка, моя ласточка. И она уже встает, и я думаю, Бакюсь прям выпрыгнет на улицу и все, ищи, свищи ее потом. Да, Маргош? Ищи тебя, свищи. Она даже, чтобы ты охраняла нас. Да, красавица наша. Да, ты моя красавица. Да, ты моя красавица. Моя красавица. Ты хочешь погулять? Ну, давай немножко выпущу. Вообще-то без Вадима я ее не выпускаю. Потому что вдруг она скачет, а я боюсь ее. Не найду, не поймаю. Ты красавица. Ну, бегай. Я пока на улице, бегай. А я вам, знаете, что хочу показать еще? Вот все-таки горку замело уже. Очень вчера вьюжило. Видите? Ну, ничего, пока пробираюсь. Идти, хожу по тропиночке по такой. Козы мне тут натоптали. Вадим приедет, все сделает. Это тоже надо распилить уже. Они все ее уже объели. Видите, она голая. Прям голая. Видите? Все, козы объели. Надо новую. И вот что я хочу вам показать. Иду к теплицам. У нас такого еще не было. У нас сломалась теплица. Но это вот вчера очень много снега выпало за день. Так-то, конечно, в принципе, все под контролем. Вадим еще не видел. Вот я сегодня открывала дверь в сарай. Хлопнула дверью. И слышу бабах! И все вот это слетело. Но это слетело ничего, нормально. А вон там-то видели, что творится? Где у меня утки-то сидят? Видите, там сломалась. Вот эта дуга, на ней была, поликарбонат был. Но это мы починим, ничего страшного. В принципе, там немножко совсем. Хуже было бы, если бы теплица прям сломалась совсем. А она не сломалась. Ох ты, Маргошка, ты подсечку сделала мне. Ты сделала мне подсечку. Чуть не упала я. Иди сюда, Маргош. Маргош. Ну и вот, и тут уже надо. Видите, какой наплыв большой. Прям сегодня, наверное, столкнуть, что ли, вот так же. Но он легкий еще, ладно, легкий. Марго! Вот она, красавица, бегай. Я с тобой погуляю. Давай. Пробежаться же надо тоже. Козы гуляли сегодня целый день. Сейчас уже, наверное, часа 4. Хорошо как. Мы хотели елку нарядить на Новый год. Огоньки все смотрели. И так и не нашли. Огоньки. Что-то мы как-то то одни, то другие. Смотрите, какая елка у нас. Тоже как бы не сломалась. И в этом году у нас еще яблони не защищены. В прошлом году защищали, в этом году нет. Вот. Пока у нас разборки междуусобные. И ничего не сделали. Вот уже намело на крышу. Маркуша. Кто-то как будто пищит. Козы сегодня гуляли. Все, мне тут уронили. Так. Вот так вот. Уж подняла. Надоела мне вот эта запчасть. Прям надоело. Не знаю, мне что с ней делать. Это я никогда ей не пользуюсь. Вот, представляете?
Сейчас только все скатилось опять на моих глазах. Потихоньку скатывается. Поехала, поехала, глядите. Едет, видите. Отлично. Хорошо. Оп. А сюда? Ну-ка сюда поезжай. Нет, не поедет никуда больше. Ну хорошо, что поехала. Ладно, все сделает Вадим. Так, ладно, уберу это все. Идти. Это у нас от сена остаются завязки. Я их использую на помидоры. Так. Все, давай. Это не грязь, это зола. Она только полезная. Видите, полезно. Вот так сейчас, чтобы заходить, потому что там для собаки в вагончике лежит еда. И для коз немножко есть. И веники там. Так вот. Видели? Это мне прислал Вадим, у которого канал «Два огорода». Очень-очень давно. Уже, наверное, прошло года 4. Написано: я живу в деревне. И Мася. Я подписала у Маргошки, вот первый номер. У Маргошки счистить снег с крыши будки, а то выпрыгнет. Номер 2. Сделать гнездо индюкам. Номер 3. Почистить снег сначала теплицы. И еще один у меня. Номер 4. Так, 4. Распилить дерево. Принести новые. Это, конечно, не завтра, не послезавтра, не за один день. Это в течение отпуска. Ну, выходных. Ну, все. Вот такая у нас домашняя стенгазета. Всем рекомендую. Это у нас доска с моего старого бизнеса. Мы проводили обучающие мероприятия. Сейчас, когда Мишка рисует на ней. Ну и все, кому понравилось мое сегодняшнее видео, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, делитесь с друзьями, пишите только добрые комментарии и заходите почаще в гости. Пока-пока.